Всем привет! Вы на канале Паутинка Книт. В сегодняшнем видео будем вязать шикарный палантин, либо широкий шарф, либо просто шарф, как хотите. Длину, ширину вы выбираете, конечно же, сами, исходя из ваших желаний. Вяжется просто и легко. Я использовала два цвета. Они не сильно контрастные между собой, поэтому не бросаются в глаза. Такой какао, наверное, больше цвет. Он не коричневый, серо-коричневый такой. И темно-фиолетовый. Можно попробовать связать такой палантин из более контрастных цветов, и тогда у вас узор прям получится вот таким вот зигзагом. Попробуйте сначала образец из тех цветов, которые вам нравится связать, и затем уже вяжите. Пряжу можно использовать, как всегда, любую. Размеры вы выбираете свои, какие вам больше нравятся. Вяжется просто и легко, выглядит шикарно. Тем более на носу у нас скоро новогодние праздники. И всем своим близким женщинам, подругам, мамам, сестрам можно связать такие палантины в подарок. Пока время у нас еще есть, можно навязать подарков. Бахрому я сделала простую. В этом варианте такая мне больше нравится. Но можно красиво заплести бахрому. У меня есть отдельное видео. Оставлю ссылочку в правом верхнем углу. Переходите и посмотрите. Если вам нравится вариант такой больше заплетенной бахромы, то сделать ее очень просто. Прежде чем вы приступите к вязанию палантина, хочу напомнить вам, чтобы подписывались на мой канал, если еще не подписаны. Переходите в открытый телеграм-чат, в котором мы общаемся и куда можно присылать свои работы, делиться, задавать вопросы и общаться со своими единомышленниками. А если будете выкладывать свои фотографии по моим мастер-классам в Инстаграм, то используйте хэштег, который указан на экране. Ваша обратная связь очень для меня важна. Присылайте свои работы, я буду собирать отдельное видео и покажу также на своем канале. Буду вязать вот из такой пряжи. Это пряжа от компании Нако. Мохер Деликат. Я тоже много из нее вяжу. Здесь 5% мохера, 10% шерсти и 85% премиум акрила. В этом мотке 100 грамм и 500 метров. Это Alize Superlana. Здесь тоже 100 грамм, но метраж здесь немножко другой. Здесь 570 метров, немного больше, чем здесь. И здесь 75% акрила и 25% шерсти. Несмотря на то, что фиолетовой пряжи метраж больше, по толщине ниточки одинаковые. Поэтому я решила совместить их, и два этих цвета красиво вместе смотрятся. Вот эта вот пряжа пушистая, а фиолетовая не пушистая. Буду вязать крючком 2,5. Начну набирать петли, начну набирать с фиолетовой пряжи. Вы выбираете свои цвета и выбираете, с какого цвета вам начать. Обычным способом набираем необходимое количество петель. У нас поперечное вязание, поэтому набираем то количество петель, которое нам нужно на всю длину нашего палантина. Можно взять сантиметр и прям по сантиметру отмерять, набирать. Стандартная длина палантина в 160, но так как у нас здесь еще будет бахрома, я буду набирать 150 сантиметров. Просто буду вот так вот прикладывать к сантиметру и набирать необходимое количество воздушных петель. Можно набрать не 150, а чуть больше, потому что когда мы начнем вязать, здесь немножко сузится длина. Поэтому набирайте немного больше. Воздушные петли набраны. Я набрала вот настолько больше, 150. Вот здесь у меня заканчивается сантиметр. Ну вот, наверное, 160 и получается, что я здесь набрала. Теперь первый ряд мы будем провязывать просто столбики без накида. Столбики без накида будем провязывать не вот в эти петельки, которые мы набрали, а переворачиваем вот эту вот косичку. И у нас здесь с другой стороны есть вот такие вот бугорки.
от петелек. Вот в них мы будем провязывать столбики без накида. Это нужно для того, чтобы вот этот край у нас не был собранный и тянулся точно так же, как и все остальные. Если мы провяжем вот в эти петельки, то этот край у нас уже будет не эластичным. Поэтому провязываем вот в эти бугорки, которые находятся. Вот они, сзади. Провязываем в каждый бугорок, провязываем столбик без накида. И если мы вот развернем, вот эта вот косичка наборная, она у нас будет по низу. Вот она. Вот они, вот эти вот бугорочки. Из них вывязываем столбики без накида. Провязываем полностью до конца ряда всю длину нашей косички из воздушных петель. Присоединяем новую ниточку. Прям вот из последней петельки я вывязываю 3 столбика, 3 воздушные петли. Поворачиваю вязание. Не перепутайте, как вот мы вязали вот так. Также и разворачиваемся. Эту ниточку соединения отправляем назад, она нам сейчас не нужна. И сейчас пропускаем одну первую петельку и во вторую петельку провязываем 2 столбика с накидом. Это мы провязываем новым цветом. Первый цвет мы не обрезаем, он у нас здесь остается, мы будем им еще вязать. Затем пропускаем одну петельку и в следующую провязываем снова 2 столбика с накидом. Затем пропускаем еще петельку и опять провязываем 2 столбика с накидом. Вот что получается. Опять пропускаем петельку и в следующую провязываем 2 столбика с накидом. И так мы провязываем весь ряд. Одну пропускаем, во вторую провязываем 2 столбика с накидом. Одну пропускаем, во вторую провязываем 2 столбика с накидом. Получается вот так. Провязываем до конца ряда. Провязали ряд столбиками с накидом. И в конце у нас получается, мы пропускаем одну петельку. И в последнюю петельку мы провязываем за обе стеночки петли 1 столбик с накидом. Это наша кромочная петелька. Я здесь общее количество петель не считала, но оно должно быть четным. Если, к примеру, у вас получилось нечетное, считать это слишком долго, здесь слишком много петель, пряжа тонкая, просто в конце, либо вот здесь вот где-то пропустите не одну, а 2 петельки, если у вас получилось нечетное. Постарайтесь сделать это аккуратнее, чтобы не было вот такого вот перегиба, когда больше пропускается, чем нужно. Вот так, чтобы не торчало. В принципе, при ВТО это потом можно поправить. Довязали, провязали кромочный столбик, петельку вытягиваем, чтобы она у нас не распустилась, и оставляем. Возвращаемся туда, где у нас осталась вот эта вот первая нить, она у нас осталась в начале ряда. Вернулись в начало ряда, где у нас осталась нить первого цвета. Вот эти вот хвостики все мы оставляем, тоже не трогаем. Потом при обвязке они у нас все спрячутся, пока пусть они здесь останутся. Поднимаем вот эту вот ниточку. Сейчас мы будем вязать этим цветом. Здесь воздушные петли. Это считается кромочный столбик. Вот, мы присоединяем вот эту вот петельку, которая у нас была, она у нас вот тут вот осталась, мы ее уводим назад. И вот в нашу вторую петлю, по высоте вот эта вторая петля подъема, мы просто вот так вот присоединяем воздушной петелькой. Теперь мы набираем 2 воздушные петли подъема. Это у нас опять же будет кромочный столбик.
И теперь у нас идет дальше галочка. В общем-то, у нас идет ряд из галочек. И в середину галочки мы снова провязываем 2 столбика с накидом. Только это уже другим цветом мы провязываем. Затем в середину следующей галочки мы провязываем снова 2 столбика с накидом. То есть в галочку мы провязываем еще галочку. Здесь мы петельки не пропускаем. В каждую галочку мы провязываем 2 столбика с накидом. Получается еще одна галочка. Вот. Получается одна галочка у нас коричневого цвета, другая галочка фиолетового цвета. Провязываем так до конца ряда. Довязали до конца ряда. И здесь у нас в конце ряда, вот сейчас мы провязали последнюю галочку, и в конце ряда у нас здесь столбик с накидом. Это наш кромочный столбик. И здесь у нас в прошлом ряду закончилась ниточка. Мы ее вытягивали петельку, чтобы она не распустилась. Сейчас мы ее подтягиваем. И нам нужно здесь провязать кромочный столбик с накидом. Мы делаем накид и провязываем сюда в сам столбик. Крючок заводим вот сюда в сам столбик, вот в этот вот. И просто захватим вот эту ниточку, которая у нас была, для того, чтобы ее закрепить, и она у нас была в полотне. Ниточку захватываем и протаскиваем через петельку и через накид, чтобы провязать обычный столбик с накидом. Просто мы захватили еще ту петельку. Сейчас мы будем провязывать следующий ряд, и у меня он будет снова коричневым цветом, поэтому я вот эту вот ниточку, мы же ее не обрезаем, я ее поднимаю сюда, и этой ниточкой я провязываю 2 воздушные петельки. Это у нас получается петли подъема на новый ряд, и они считаются кромочным нашим столбиком. Мы поворачиваем вязание и дальше продолжаем вязать так, как мы вязали, то есть провязываю галочку в галочку предыдущего ряда. Предыдущий ряд у меня был фиолетового цвета, этот ряд у меня коричневого цвета. Вот как получается. Теперь я провязываю также полностью весь ряд, затем вернусь опять сюда, подниму вот эту фиолетовую нить, буду следующий ряд фиолетовой нитью провязывать, и таким узором, меняя друг за другом цвета, я буду провязывать всю ширину палантина, которая мне нужна. Если у вас в палантине не 2 цвета, а 3, либо 5, здесь можно любое количество цветов использовать. Тогда вы присоединяете в любой ряд, где вы хотите присоединить новый цвет, присоединяете новую ниточку и провязываете таким же узором, который мы вот здесь вот провязывали. Точно так же галочку мы провязываем. И провязываем на всю ширину палантина. Чтобы быстрее ряд провязывать, так как очень длинный шарф у меня, я вот беру сначала одним цветом провязываю какое-то расстояние. Не весь ряд, а просто сколько мне хочется. Чуть-чуть вытягиваю петельку, возвращаюсь к второму цвету и догоняю это же расстояние вторым цветом. Так получается быстрее, и сразу видишь, что увеличилось полотно в высоту. И затем возвращаюсь к первому цвету. Опять вот видите, здесь сразу видно, что в высоту полотно увеличивается. И не так скучно вязать одним цветом, поэтому тут разнообразие, когда цвета друг друга догоняют. Я довязала последний ряд, и
довязала вот этим вот коричневым цветом. А я начинала вязание вот с этого фиолетового цвета. И здесь я хочу закончить также фиолетовым цветом. Поэтому вот этот цвет я уже убираю, просто обрезаю ниточку. И все, этот моток уже я не трогаю. Теперь буду здесь точно так же, как и здесь. Мы начинали здесь вязать с ряда столбиками без накида. Перехожу в начало ряда, где у меня осталась фиолетовая ниточка с этой стороны. Поднимаю ее. Делаю одну воздушную петельку подъема и буду весь ряд провязывать столбиками без накида. Провязываю просто в каждую петельку, внутрь галочки, между галочками, внутрь галочки, между галочками. Так я провязываю до конца ряда. Сейчас полностью вот так вот я провяжу до конца ряда. И еще обвяжу вот этот вот бок. Здесь будет также внутрь петельки, между петельками, внутрь вот столбика этого, между столбиками, внутрь, между. И вот так вот полностью мы весь ряд тут обвяжем. Только не растягивайте вот эту часть, она здесь хорошо тянется. И затем я обвяжу и вот эту часть тоже, чтобы у нас уже вот этим фиолетовым цветом все было обвязано, так как мы здесь начинали вязать с фиолетового. И обвязываем полностью все фиолетовым, чтобы вот здесь вот нам края выровнять. Вот я обвязала одним рядом столбиками без накида до уголочка и продолжила вот сюда вот. Вот эту ниточку оставила такой длины, можно оставить ее длиной как бахрома. Сейчас будем делать бахрому. Если не планируете бахрому делать, то тогда внутрь прячем ее внутрь полотна. Одна сторона у нас здесь готова, у нас здесь все кривовато пока, стирки не было. И вот с другой стороны я, получается, потом вот здесь просто ниточку присоединила в правом уголочке. И вот сюда вот также провязала. Здесь тоже оставила этот хвостик. У меня получается просто широкий шарф. До палантина ширина у меня не дотягивает, так как у меня закончился фиолетовый вот этот моток. Если бы у меня была еще такая пряжа, я бы продолжила вязать, ну, еще вот столько примерно, чтобы получился палантин широкий. И получается, что у меня просто широкий шарф. Вы можете вязать столько, насколько у вас хватает пряжи или такую ширину, которую вы желаете. Я вот оставила специально совсем немножечко, чтобы мне вот провязать вот этот вот ряд последний, и чтобы хватило сделать бахрому. Бахрому делаем стандартным методом, отмеряем примерно, какая длина нам нужна бахромы. Слишком длинную не буду делать. Отмеряю и обрезаю. Так, у меня будет по 2 ниточки в каждой кисточке. Вот, отмерила. И такие же рядом отмеряю и заготовлю то количество, которое мне нужно кисточек. И потом сразу их прикреплю. Ну, вот для примера одну подготовили. Мы ее берем вот так вот, складываем пополам, хорошенечко выравниваем. И присоединяю к краю. Присоединяю здесь вот к самой первой петельке. Вставляю крючок, захватываю бахрому и вытаскиваю сюда. Затем крючком забираю эти ниточки и вытягиваю в петельку. Все хорошенько подтягиваю. Такая бахрома у меня будет полностью здесь по краю. Будет бахрома также 2 цветов. Там, где у меня фиолетовый цвет, у меня будет фиолетовая кисточка. Где у меня коричневый цвет, будет коричневая кисточка. И вот так полностью по краю я сделаю бахрому. С этой стороны и с другой стороны точно так же. После того, как мы прикрепим бахрому, мы стираем наш палантин. И потом нам нужно его обязательно хорошенечко отпарить
горячим паром и выровнять вот эти вот, допустим, сейчас у меня немножко вот тут вот волнится край. Я буду вот в ширину вот так вот вытягивать и выравнивать полотно. Не сильно. Как я провожу ВТО, у меня есть отдельное видео, оставлю ссылочку в правом верхнем углу. Переходите, посмотрите и делайте ВТО. Буду слегка вот так вот вытягивать, чтобы палантин у меня принял одну форму полностью по всей длине. Я постирала и отпарила свой шарф. Когда отпаривала, я хорошенечко выпрямляла вот так вот полотно. Сейчас, согласитесь, полотно совсем по-другому выглядит. Уже более видный узор и идеальное гладкое ровное полотно, не то, что было при вязании. Теперь отпаренная наша бахрома и постиранная, она гораздо ровнее стала. Вот она ровненькая, мы ее укладываем и вот так вот расчесываем просто ручкой и обрезаем лишние ниточки. Не обязательно, чтобы прям идеально было, просто вот вы видите вот эти вот торчащие ниточки, мы их все убираем, срезаем. И то же самое делаем по другой стороне. Размеры моего палантина 30 сантиметров в ширину, и в длину у меня получился он 220 сантиметров. Больше, чем просто широкий шарф. Ну и не такой широкий палантин. Получилась такая большая длина, потому что я изначально набирала больше 160 сантиметров. И после ВТО он еще немножечко в длину потянулся, так как я сейчас все выравнивала и растягивала. И после ВТО мне особенно нравится это полотно. Оно такое мягенькое, ровное, все пластичное, красивое. У меня использованы такие цвета, что они не сильно бросаются в глаза. Они друг с другом не особо контрастируют, поэтому не слишком как будто бы виден узор. Но если вы возьмете, к примеру, очень контрастные друг с другом цвета, белый, серый, например, или там розовый, черный, ну или любые другие цвета, то у вас здесь узор будет прям такой вот зигзагами. Можете даже попробовать просто на образце сначала связать, а потом уже вязать палантин. Согласитесь, очень просто и легко вязать. Не быстро, я скажу, потому что однообразное длинное полотно. Но результат вас, конечно же, порадует. Кому понравился мастер-класс, поблагодарить можно лайком. Всем приятного вязания!